кто знает, сколько колорит у светофора, але сколько у светофора запрограммированных сигналов, мало кто сразу скажет. Добрый день. Вы правила дорожного движения хорошо знаете? Да. Скажите, сколько у светофора запрещающих сигналов? Два. Какого цвета? Красный, желтый. Роди, okay, как вас зовут? Рай, ну пожалуйста. Ну девушка хотела, а теперь стесняется. Чего? А что, а что вы Сколько у светофора запрещающих сигналов? Один, Один. Красный. Один. красный. Красный. Добрый день, программа «Автопремьер». Вы правила дорожного движения хорошо знаете? Да. Скажите, сколько запрещающих сигналов у светофора? Один, два. Какого они цвета? Желтого и красного. Спасибо. Вы правила дорожного движения знаете? Что Сколько светофора запрещающих сигналов? Один. Какого цвета? Красный. Спасибо. Як показало наше маленьке опитування, відповіді неоднозначні. Для того, щоб розібрати це питання, ми запросили вже відомого вам Володимира Івановича. Якщо б ще пару років тому підійти до водителю і спросити, а дійсно, скільки у нас запрещуючих сигналів світофору, які в чистому вигляді двіження запрещують? Я, напевно, думаю, слухали б ми відповідь один – це тільки красний. Ну, радует, что теперь меняются люди, меняются, машины меняются, знания меняются. И теперь Можно такой услышать ответ, что действительно у нас два запрещающих сигнала, это красный и желтый. На самом деле у нас предупреждающих сигналов вообще нет. У нас есть один разрешающий зеленый и три запрещающих. Красный ⁇ это обычно то, что мы привыкли его видеть, тут говорить не о чем. А вот желтый свет с этим, конечно, проблема. Водители могут проверить, если откроют правила дорожного движения, посмотрят пункт, я назову цифру 8.7.3 под пункт Г. И они четко увидят, что написано следующее. Желтый свет запрещает движение. Он предупреждает о смене сигнала светофора, но движение, тем не менее, запрещает. Вин но вин забороняет. Совершенно верно, совершенно верно. Я хочу сказать, что все проблемы на перекрестках именно из-за того, что водители желтый э, принимают как предупреждающий сигнал, и тогда... Тот, кто едет на, кра... на желтый после красного, полагает, так что... розовый, совершенно так. верно, или, как говорят, не такой уже и красный, э, говорят, э, считают, что они уже могут ехать. Те, кто едут на желтый после зеленого, считают, что они еще могут ехать. И У нас все конфликтные ситуации возникают как раз в момент, э, когда горит желтый свет. Ну, а третий запрещающий сигнал светофора – это, как ни странно, э, выключить... Неужели зеленый? почти. Только не зеленый, а выключенный зеленый. То есть у нас есть дополнительная секция светофора. Зеленая стрелка, это оно только выключено. Я в последнее время столкнулся с проблемой. В ожидании, на перекрестке в ожидании, пока загорится зеленая стрелка, слышу сзади требования. Уже не просьба, а просто требование выполнить поворот. Меня это удивило, пока я не услышал мнение некоторых водителей, что, мол, выключенная дополнительная секция светофора, якобы дает право поворачивать. Только мы должны уступать дорогу. Это абсолютно не так. Достаточно открыть правило, найти пункт 8, 7, 3, но под пункт З. И мы прочитаем фразу, что выключенная дополнительная секция светофора запрещает движение. И никаких других толкований быть не может. То есть, если у нас на светофоре есть дополнительная секция, І вона пока виключена, движення в цьому напрямку запрещено. Добре, з забороняючими сигналами світлофору ми вже якось розібралися. А як е, побачити, чи знає водії право дорожнього руху, чи ні? От ми там запитували на перехресті, е, те, хто сказав, що один... Согласен, Те, кто сказал, что два. А по каким еще критериям? Профессионалы так, вот. знают, что три на самом деле запрещающих сигнала. Ну, теперь да. Это, это я не очень был профессионалом. Ну, теперь мы уже благодаря Владимиру Ивановичу тоже в некотором роде профессионалы. Да. А как вы тут побачите, вот действительно, вот мастерство ходья и его знания прав дорожного руха? Способность водителя управлять автомобилем, я бы, пожалуй, оценил бы это только по одному критерию. Не по способности ехать быстро не по способности втискиваться в узкие пространства, а по способности останавливаться у стоп-линии. Потому что это эм, э, сложный психологический момент. Здесь не только соблюдение правил, поскольку на сегодняшний день это единственное, скажем так, нарушение, на которое не обращает внимания вообще никто. Ни водители, ни, к сожалению, инспекторы. То есть это считается в Харькове нормой – заезд за стоп-линию. Поэтому человек, который э, выбирает этот путь и останавливается в вступлении, э, он не просто хороший водитель, он еще человек, который не боится оказаться смешным. А это очень немало. Вот, то есть он в иной ситуации не будет э, идти на поводу у, ну, как это помягче сказать, ну, у тех, которые... Ну, Позаду. Позаду, да, совершенно верно. Он будет идти, э, он выбирал свой путь, и я надеюсь, этот путь правильный во всех. И я бы еще хотел добавить, что человек, остановившийся уступление, не только хороший водитель в лучшем смысле этого слова, но он еще и вежливый, и культурный человек по отношению к другим участникам движения. Потому что я, как и любой водитель, периодически становимся пешеходами. И переходя дорогу, почему я своими брюками должен тереться а об чей-то грязный бампер, грязный номер? какого-то хама, который выперся уже на зебру, который пренебрег стоп-линии. Мало того, пересечение стоп-линии на самом-то деле свидетельствует о фактически проезде на запрещающий сигнал светофора, то, о чем мы говорили. То есть человек пересек стоп-линию, значит он проехал на красный. И сотрудник ГАИ его может наказывать в полном объеме, в полной мере. Абсолютно верно. У стоп-линии настолько широкое действие, что когда ее наносят на проезжей части, а речь идет не только о стоп-линии, которую мы привыкли видеть на дороге, белая, широкая, разметка имеет 1.12, но и также знак 5.62 из группы информационно-указательных, это тоже место остановки на запрещающий сигнал. Когда наносят эти разметки, преследуется несколько целей. Прежде всего, это, конечно, пешеходы, которые защищены пространством. Но кроме этого, есть еще один нюанс. Вот почему наши водители вообще позволяет себе ехать на желтый свет. Дело в том, что они когда-то прочитали пункт 8.11, который действительно дает такое право движения на желтый свет. Ну, то есть, если водитель э, без применения экстренного э, торможения не может остановиться согласно правилам движение... Завершить, да, ему дают это право. И вот вступление специально от, э, выносят э, подальше от самого пересечения проезжих частей для того, чтобы водители, которые начинают движение, на разрешающий сигнал светофора. Пока подъедут к этому пересечению, перекресток будет уже свободен. А так они просто сразу оказываются в конфликтной точке. Но есть и другая ситуация. И периодически, вот, к сожалению, я попадаю в такую ситуацию. Мне надо повернуть, допустим, налево. Поток стал поворачивать. Я вместе с потоком выехал уже на середину перекрестка. И не успел закончить движение. То есть загорается справа слева зеленый, люди поехали, ну не пропустили меня, хотя по правилам они обязаны дать мне право закончить движение и освободить перекресток. Люди меня не пропустили, я остался стоять посредине перекрестка. Потом загорается снова по моей полосе зеленый, я продолжаю, заканчиваю свое движение согласно правилам. Меня ведь может остановить сотрудник ГАИ, и наказать за то, что я стоял за стоп-линии и простоял целый, целый сигнал. Ни вот. в коем случае. Вы под защитой закона, как обычно. И я вам даже скажу кон конкретно каким пунктом. Пункт 16.8. Очень важный для нас для водителей пункт, в котором прописано буквально следующее. Водитель, выехавший на пересечение проезжих частей, на разрешающий сигнал светофора, теперь обратите внимание на слово, которое я скажу не имеет права, не там может, а именно должен, то есть обязан проехать в намеченном направлении, независимо от сигнала светофора на выезде. Инспектор вас мог бы наказать не за то, что вы завершили маневр, а за то, что вы остались бы по какой-то причине на перекрестке. И именно за нарушение пункта 16.8 я вас успокоиваю в полной безопасности, даже если красный горел. Не, ну, неважно сколько времени вы просто должны уехать с этого перекрестка обязан освободить перекрестка. обязан ну а к водителям я конечно хотел бы вот сказать, для водителей хотел бы сказать такую фразу вот есть у нас один пункт правил который я обычно всегда говорю на занятиях его не нужно подчеркивать его не нужно э, учить его нужно вырезать из правил увеличить раскрасить и повесить на внутреннюю часть входной двери, чтобы водитель, выходя на работу или неважно по какому поводу направляясь к своей машине, прежде всего прочитал этот пункт, в котором написано следующее, что даже при включенном, разрешающем сигнале светофора водитель обязан уступить дорогу всем, кто завершает проезд или переход этого перекрестка. Даже на зеленый свет. Мы обязаны пропускать тех, кто не успел завершить маневр. Добрый, дякома, дякома, спасибо, Володимир Иванович. Спасибо. Не порушите право дорожного руху. До побачки. До свидания. До свидания.